Аускультация сердца – это метод исследования сердца, основанный на выслушивании звуковых явлений, связанных с его деятельностью. Точки аускультации сердца. Есть 5 точек аускультации сердца. Первая – это верхушка сердца, то есть она выслушивается в пятом межреберье слева под верхушечным толчком. Здесь мы выслушиваем митральный клапан. Второе – это второе межреберье справа у края грудины, точка выслушивания аортрального клапана. Третье – это второе межреберье слева у края грудины, точка выслушивания клапана легочной артерии. Четвертое – это основание мечевидного отростка, место наилучшего выслушивания трикуспидального клапана. Пятое – это третье и четвертое межреберье слева у края грудины, точка Боткина-Эрба, пятая точка аускультации, место выслушивания аортрального и митрального клапана. Подсчет числа сердечных сокращений должен производиться в теплом, светлом, тихом помещении. За час до измерения отменить физическую нагрузку, все лекарственные препараты, кроме необходимых по жизненным показаниям. Курение, алкоголь, диагностические процедуры. Все эти моменты могут увеличивать ЧСС. Проведение процедуры. Оснащение. Секундомер или часы с секундной стрелкой. Алгоритм действия. Первое. Придать пациенту удобное положение или усадить его и дать полежать менее 5 минут для успокоения. Второе. Положить свою руку на лучевую артерию пациента для подсчета пульса. Третье. Внести полученные цифровые данные в лист наблюдения.